ранку! наш новий телевізійний сезон ми розпочинаємо з представників обласної федерації бразильського джиу-джитсу. Нещодавно наші хлопці побували в Португалії, побували з пригодами. Знаєте, от пригадується фільм радянських часів Фантастика через терни до зірок. От мабуть, так було хлопців. Євген, перший наш гість це Євген Скерда, президент обласної федерації бразильського джиу-джитсу. Також срібний призер чемпіонату Європи це Ярослав Блашко і учасник чемпіонату це Роман Непота. Отже, Євген, давайте згадаємо все таки поїздку. Я думаю, що Такой поездки у вас еще не было? Ну да, впервые столкнулся с такими трудностями, ну вкратце расскажу уже несколько. Только что мы об этом говорили, что не, не дали, к сожалению, нам а, визы изначально ребятам. И возникли трудности с выездом, пришлось немножко попотеть, попикетировать посольство, прессу подключить. В итоге успешно мы. Получили все таки візи. І в понеділок, рано утром вже вилітіли в Португалію в середину, відборолися. До речі, про відборолися. Я знаю, що е, змагання були дуже високого рівня, дуже багато учасників, і при цьому приїхали родоначальники бразильського джиджитсу з країни, так би мовити, диких мав. Так, да, очень крупний чемпіонат був. По офіційній статісті 3517 зареєстрованих учасників. Это считается открытый чемпионат Европы. А почему так, так много участников? И бразильцев в том числе очень много. Дело в том, что если брать чемпионат мира, который проходит в Америке, опять же, многим бразильцам, как и нам, очень трудно получить визы в Америку. И плюс, даже если есть виза, то поездка очень дорогостоящая. Поэтому на чемпионате мира зачастую даже меньше участников, чем на чемпионате Европы. Поэтому, в принципе, ну, наверное, в бразильском джи джитсу чемпионат Европы наиболее такой престижный. Наш, Ярослав, скажи, как бы готовилась в этих соревнованиях, потому что это было действительно на начале года, а это был главный старт года. Да, эти соревнования очень, очень важны для нас были. И мы последние два месяца до соревнований тренировались вот с Ромой, и нам ребята помогали с нашего клуба, тренировались две тренировки в день. То есть с утра нарабатывали технику и вечером боролись. Только вот последние две недели получились смазанными. Я, получается, переболел гриппом за две недели до соревнований. А последнюю неделю мы вот стояли в Киеве в ожидании получения виз. А як буяш до Португалії, Дмитри, ти вважаєш Романа, ти вважаєш, як от склався все таки країна ну, нова і наскільки було складно акліматизуватися? Ну, на самом деле, сложно був тільки перельот. Ну, Лічна мені було сложно перелететь, тому що давление, немножко болела голова, а в вам нічого, як і в Україні. Ну, мабуть, про найголовніше, як ти вважаєш, Євген, наскільки змагання були для хлопців вдалими, тому що Ярослав став срібним призером. Ну, на жаль, в першій же сутичці програв от, і Роман. А давайте розкажеш про ці змагання і я скажу про те, що ви зможете зараз і побачити, як наші хлопці боролися в Португалії. Получили великий спортивний опыт, конечно, дуже серйозний уровень суперників. Ярик виграв 5 зустріч, 5 скваток до фіналу. Все по балам. То есть не досрочно, потому что ребята очень серьезные, и закончить досрочно очень трудно. Вообще там очень мало досрочных побед на самом деле на этом чемпионате. То есть все решается ну, в миллиметрах, скажем так, плюс-минус балл, что очень серьезный уровень. Ну и Рома получил опыт, и, к сожалению, мог выигрывать на самом деле эту встречу, просто из-за волнения, из-за нервного стресса, в том числе из-за ситуации с визами, я думаю. И, к сожалению... Не доработал, скажем так, не выложился на 100%. Ярик тоже в финале мог выиграть финальную встречу, но думал, что выигрывает схватку, не посмотрел на табло. Да, начал сушить встречу, есть такое понятие у нас. То есть ну, не рисковать, скажем так, удерживать соперника на последней минуте. А бразилец, к сожалению, как раз на этой минуте взял балл. И уже выигрывал бразилец. Ярик об этом не знал, меня не слышал, табло не видел. Но и в итоге проиграл. Ярослав, какие были суперники, из каких стран, какие были суточки на Складниче? Получается, первых пять сваток до финала были очень трудными, но особо первые три. Получается, первый соперник был француз, второй из Германии, а остальные, наверное, все были бразильцы. И вот первые три схватки очень тяжелые были, физически очень устал. Перерыв между схватками был, получается, наши веса прогоняли очень быстро, и после первой схватки 12 минут отдыхал, а после второй всего лишь 6, поэтому первые три схватки. А потом уже нам дали перерыв, и четвертую, пятую уже было попроще, а второй дыхание не открылось. Но финал, как всегда, тяжелый. Очень сильный соперник был, техничный, трудно было что-то сделать. Но ну, все-таки, вот, Евген говорит про то, что был шанс перемогти, и, мы будем уже, скажем, вот, такие помилки допускать не будешь. Конечно, конечно, получил. К сожалению, горький опыт, да, но я думаю, что следующие чемпионаты будут уже выкладываться. Я мог выложиться больше, и, я думаю, мог бы победить. Ну, к сожалению, на этот раз не получилось. Роман, ну дійсно тобі не пощастило з лікуванням, тому що перша ж сутичка і одразу такий серйозний суперник. І були все такі шанси пройти далі чи ні? Так, да, як сказав Євгеній, можна було виігравати, просто проіграв морально. Как бы. Соперник був дуже серйозно підготовлений, але ми теж готувалися, шанси були завжди виіграти. С твоєї точки зору, Євген змагання були дійсно такі, от скажімо, представницькі, серйозні. І коли ви до них готувалися, коли їхали, якщо відверто на які результати розраховували, наскільки виступ хлопців виправдати і сподівання? Я на самом деле рассчитывал, что они оба будут в призах, немножко неоправданы были. Ну, мои ожидания не оправдали они. Ну, первый турнир. Я в том, что я здраво оценивал наш уровень, так как я сам тренировался в Бразилии и боролся с чемпионами мира, с чемпионами Европы. И я борюсь с ребятами, сам на тренировках, знаю, какой уровень и мог сопоставить. То есть я знал, к чему быть готовым. Мы не ехали, скажем так, абсолютно вслепую. Да? И я знал, что с тем уровнем, который у них есть сейчас, как они работают, но ну, они тренируются по 6 часов в день. То есть не меньше бразильцев. Бразильцы тоже живут в зале. Они, в принципе, тоже живут в зале. Приходят с утра, уходят вечером. Есть, ну, это их работа. Поэтому результат рассчитывал, честно говоря, что будет лучше. Но я, я еще повторяю, что вот, к сожалению, то, что на сегодняшний день в нашей стране мы не можем 100% сконцентрироваться только на подготовке, Там мы вынуждены где-то за визы стоять, где-то э, бегать и что-то какие-то решать организационные вопросы вместо того, чтобы просто тренироваться и ехать побеждать. Да. Из-за этого результат, к сожалению, не был максимальный. Ну, в следующий раз вот, кстати, в апреле мы планируем поехать, то есть у нас два варианта, либо на чемпионат мира в Арабские Эмираты будет проходить, либо же на чемпионат Европы в Италии по версии ноги, no то есть у нас есть ги, это в кимоно чемпионат Европы проходит, и есть также версия ноги, no когда ну, в шортах и футболке борьба. Вот в Рим, в Италии в апреле планируем поехать, сейчас решаем, куда будем ехать, скорее всего, поедем в Рим, я думаю, там уже поднимемся на первое место. Ярослав, я знаю, що ти зможеш цей досвід, який ти отримав, а також хочу сказати, що крім того, що сільним призером чемпіонату Європи, став Ярослав, він також є і чотириразовим чемпіоном України. Я знаю, що цей досвід найближчим часом ти вже будеш передавати, скажімо, юним вихованцям. Ну так, да, я їх вже передаю, я вже от, як, второй год тренирую і малышей 4-6 років, також тренирую новичкову групу 10-14 І теж допомагаю Жені тренувати соревновательную групу – тих парні, которые вы выступают на соревнованиях. Роман, вопрос до тебе, а как ты считаешь, насколько на вашем клубе «Борис», где вы тренируетесь, насколько все-таки можно сказать, что этот вид спорта стал массовым? Очень много приходит к нам детей тренироваться, очень все с любопытством приходят смотреть на этот вид спорта, как бы спорт новый, всем интересно, что это за борьба, все же привыкли, что у нас только есть дзюдо, греко-римская борьба, этот вид спорта новый, и всем очень интересно узнать, что это за вид спорта. Ярослав, ну и на завершение нашего эфира, я думаю, еще глядачам будет цікаво дізнатися, де ж можно заниматься бразильским джиу-джитсу. Да, на сегодняшний день в городе Кировограде у нас функционируют два зала. Один в районе Масляниковки, возле 33-й школы. А второй зал, основной, скажем так, центральный наш в акустике. Это по старому Арженекидзе 5, по-новому кавалерийская 5 улица на втором этаже. Вот Ярослав Блажко в данный момент набирает... Группа новичков, как уже сказал, подростковая, вторник, четверг, суббота на 15.30. И также группа на 17.00, это 4.6, возраст 4, 6, 7 лет. То есть это ребята тренируются больше по общей физической подготовке, специальная методика, бразильская гимнастика. Ну, очень интересно, я думаю, приходите, попробуйте. Ну і на завершення нашого ефіру хочу побажати представникам обласної федерації бразильського джиу-джитсу без пригод добиратися до інших країн. І сподіваюся, Віталій, ми вже побачимо наших спортсменів на найвищій сходинці підесталу Пашани.